колоссальный лабиринт, счастливая любовь. Ледяной асфальт блестел обманом, словно зазывая сделать шаг. А любовь, похожая на рану, собиралась завести аншлаг. Все брела она по той дороге, на которой сложно не упасть. Разбивала в кровь босые ноги, и хотелось где-нибудь украсть счастье, хоть кусочек, незаметно. Ведь любовь без счастья так слаба. Но она искала счастье тщетно и шептала: видно, не судьба. Ветер дул, мороз чертил узоры на красивых окнах у людей. От любви они закрыли шторы, окунаясь в мир своих идей. А любовь, под окнами скитаясь, куталась в надежду, словно в плед, и держать в руках себя старалась. Шла любовь вперед, на дальний свет. Где-то там, за переулком новым, мы начнем любовью дорожить. Там рыдало счастье бестолково. Счастье без любви не может жить. И любовь, надежды не теряя, повернула вдруг за поворот. Счастье, тихо слезы вытирая, знала, что любовь его найдет. И с тех пор они пообещали никогда друг друга не терять. Ведь с любовью люди все прощали и могли друг другу доверять. Это счастье — доверять друг другу и прощать, и искренне любить, зная даже сквозь лед и вьюга, что любовь счастливой может быть.